И всем привет! И это Прода влога. Еда! А где еда? Мне что, поесть не приготовили? Да, Максим, тебе поесть не приготовили, только Соне. Приготовь, пожалуйста. Я уберу за тебя. Господи, зачем нам убирать, если мы скоро купим, робота, пылесос. Ходящий пылесос. Робот пылесоса. В доме на колесах робот-пылесос. Да, Максим, в робот-пылесос. А гулять пойдем? Или есть приготовь? Господи, ладно, так уж и быть, я приготовлю. Ура! Приготовлю. Спустя час, пока не готовили. Ням-ням! Господи, что ты так орешь? Папа. Надо? Что тебе надо? Ешь это очень невкусно. Дорогая, я тебя так люблю, хоть что-нибудь куплю. Что случилось? Чё не жрёшь? Не хочу. В смысле не хочешь? Я это что, зря готовила? Ну не жри, сам готовь себе, понял? Я больше не буду вам готовить, не нравится вам? Дорогая, прости, пожалуйста, все, я больше не буду. Дорогая, мы в кафе. Господи, ну что за кафе? Ну ладно. Уйди. Вот все и свободно. Подвинься, я сразу вообще. Господи, сядьте нормально. Я пойду что-то нам закажу. Какая ням-нямка. Какая ням-нямка. Как вкусно. Ну что, пойдемте домой. А еда? Где все? Да, где все? Ты что? Нет.